Итак, друзья, всем привет. А, Пояснительная бригада сейчас в студию, да, как говорится. Что произошло? Произошло то, что услышал я посторонний шум из-под капота изначально, да, вот сидел, как это произошло, я в ограниченном пространстве, да, проговался там, соответственно, у нас же электроусилитель, выворачивал руль до конца, прямо там до упора в одну сторону, в другую сторону, плюс у меня климат-контроль был включен, с включением, да, с подключением кондиционера, там, магнитола, там у меня фары были включены, там это, потому что темное время суток было. И пошел шум из-под капота, непонятный. Открыв капот, я увидел, что, ну, понял, что этот шум идет с района генератора. Но шум, он, ну, либо, значит, какого-то из роликов. Но, как вы слышали на видео, кто понимает, шум специфический, и он не похож на шум какого-то подшипника. Потому что у подшипника шум более металлический. Лоснения у ремня тоже замечены не были, как вы видели, да? То есть, если бы ремень за что-то бы шоркал, задевал и издавал бы такой шум. Значит, когда запускаешь двигатель и глушишь двигатель, муфта отрабатывает на ура. То есть, это уже не шум подшипника муфты, значит, генератора. Что делаем выводы? Значит, что-то у нас с нагрузкой генератора не так происходит. Каким путем я это решил выяснить? Так как это все было вот тут сейчас буквально, как говорится, значит, я решил, как вы видели, фишку. Ну, сейчас мы выйдем. Тут дождик идет у нас на улице. Сейчас мы по-быстрому с вами глянем. Значит, что я решил сделать? Я в первую очередь попробовал сдернуть фишку управления. Фишку управления, да? Как вы видели уже, да? То есть фишку управления я сдернул. Вот это вот, которая, не которая на гайке прикручена. Так, я сейчас одной рукой держу капот. Одну секунду. Сейчас мы с вами тут настроимся. То есть вот эту вот фишку управления, да? Я ее сдергиваю. Этим самым я исключаю вот эту вот заднюю часть генератора. И шум пропадает. В этой задней части у нас генератора, я надеюсь, на камеру не попало, не набрызгало, находится диодный мост, соответственно, реле-регулятор и щетки. Как вы знаете, щетки у меня новые, оригинальные стоят, им еще даже полугода нету, а может полгода только. Ну, в общем, они вообще почти новые, оригинальные щетки стоят, то есть щетки я менял. Когда снимал, я видел, что коллектор изношен у меня, но он такого шума не может издавать, и у нас бы просто пропала зарядка. А на панели приборов у меня никаких признаков не было, что зарядка пропала. Значит, все, мы отцепили этот провод, шум пропадает. Подцепляем его обратно, шум обратно появляется. Значит, у нас вот эта вот задняя часть, и у меня уже в голове все провертелось, зная устройство, зная то, что у меня там происходит в генераторе, 99%, что это диодный мост. Чтобы подтвердить свои догадки, я взял прибор, да, который у меня, ну, обычный китайский ОБД, подключил его в бортовую сеть, потому что у меня мультиметр тут в гараже, а я был, как видели, там у себя возле дома. Вот, мультиметра не было под рукой, я подключил ОБД, померил бортовую сеть, у меня, ну, то есть зарядка не идет, 12,1 вольт. 12,1 вольт, она как бы
выдает импульса, да, что там что-то куда-то там, ну и ей не хватает, и поэтому у нас на табло никаких действий не происходит, у нас ничто не загорается там, что у нас зарядка не идет, ничто не предвещает беды, а шум есть. То есть, если бы я так продолжил ездить, я бы рано или поздно где-то уже встал, или что-то у меня там, или бы элементарно генератор бы задымил, там, начали бы другие диоды вылетать. Так как у меня со временем было ограничено, я отвез генератор в специализированный сервис, именно специализированный, не простой, не гаражный. Я говорю, ребята, так и так. Я говорю, у меня время поджимает, есть ли у вас в наличии запчасти? Они говорят, потому что если бы я заказывал сам, как, значит, диодный мост, то у меня бы это прошло бы там 5 дней. Плюс он же у нас, вы сами знаете, ну, кто знает, он у нас не на болтах прикручен, а он как бы там завальцован и припаян. Как бы так, он даже не припаян, так он сильно запрессован, диодный мост. Это мне там надо было вырезать. И, короче, я отдал людям, у которых есть специальные приспособления. Для чего я это сделал? То есть, если бы диодный мост только поменять, то это... А когда я щетки генератора менял, я думаю, ну, все равно будут они разбирать. Я говорю, меняйте сразу ротор. Почему ротор? Потому что у нас втулки, вот эти вот ротора, которые только съемные, да, кольца, они у нас не меняются на нашем генераторе. Вот минус нашего генератора у нас он вот так вот, именно на оригинальных роторах. Может, на китайских, кстати, там и может съемные вот эти вот идут кольца. А у нас они на оригинальных, на Denso, они не меняются. Вот. Именно на оригинале, подчеркиваю. Кто бы что ни спорил, у нас они не меняются. Каких бы умельцев не было. Будут говорить, что меняются, значит, у вас стоят кольца китайские. О, этот ротор китайский, значит, стоит. Ладно, поехали дальше. Ротор. Мне позвонили, что подшипник не могут снять. Я говорю, давайте меняем сразу подшипник. Он там 800 рублей обошелся. В общем, собрали мне все. Поменял я. Причина была в диодном мосте, именно в диодном мосте, как я и говорил. Вот этот шум. Сейчас я достану. Так. Ряд заказ, да? Ряд заказ. Лишнее сейчас отогнем. Отогнем. Ну, то есть у меня обошелся, можно сказать, новый генератор Denso. Ну, с хорошими запчастями. 10 тысяч рублей, да? Ну, вот это вместе с работой. Вместе с работой. Так, я не знаю. Трясутся руки. Так. Там они какой-то болт мне еще нашли, говорит, поменяли. То есть сам диодный мост. Цены актуальные. Ой, у меня камера-то плохо показывает, да, там, видимо, вода попала. Так, сегодня у нас что, какое число-то хоть? Тут же дата вот есть, я вам сейчас скажу. Цены актуальны. Где дата? На 19 апреля. На 19 апреля 2022 года. То есть 19 апреля 2022 года вот такие вот цены на запчасти. Вот такие вот цены на запчасти. И, ну что, зато сейчас новый генератор бы обошелся около 40 бы тысяч, да, 30-40 тысяч. Ну, тут сами считайте выгоду. То есть 20 тысяч это
Даже 20-30 тысяч это такая сумма-то внушительная, да? Так что вот. Все, вот признаки. Ну, у меня сразу в голове мысль была, что вот эти вот признаки, вот такой шум появился в генераторе, это из-за диодного моста. Сразу у меня, то есть небольшие там сомнения были, что надо что-то проверить, туда вот там еще что-то проверить. Так что вот, знайте, шум специфический я вам показал, какой он. То есть он не металлический такой вот, именно шум такой вот, как и внутреннее что-то это. Вот. Так что вот, всем спасибо, пока-пока. Будем ездить дальше.